Витаю, друзья, мы продолжаем проходить сталкер-снайпер, и у нас задание встреча с разведчиком, найти Белоусова. Ну, мы видим, что этот дурак куда-то что-то отсюда. Нахрена было идти на блокпост бандитов? Вообще не понимаю, могу ли на АТП встретиться? Ну, что ж поделаешь, такая игра. Так, базарим с ним. Здравствуйте, майор, меня цикличут Белоусовым. Будем знакомы. Слушал, вам... Э... Не безразлична. Судьба военных на кордоне. Приветствую, да, именно так. Я мало что знаю об этом. Только лишь что они тянулись, э, тянули с собой какой-то неизвестный груз. Не именно представление, что в нем могло содержаться. Рекомендую вам расспросить по этому поводу Ермака, наша техника. Он лично ремонтировал оружие этим воякам. А то должен что-то э, дознать. Найти Ермака вы сможете на нашем южном блокпосту. У меня все. Так, поговорили с Ермаком, встреча разделил поговорить с, с Спасибо за информацию, мне пора идти. Так, куда мне пора идти я не знаю. Поговорить с Ермаком. Так, мы должны идти назад, бля. Ну, на весь что таки делать? Что мне Медведев не мог сказать, что Ермак ремонтировал э, эти яги. Ту хрень их снарягу, блин. по поубирал идти, вообще ничего не осталось. Вот гады. Что тут у нас? Ну, бандиты, как всегда, бомжи с бомжей. У них вообще ничего не мая. Хорошо. Даже, колы калаш у них есть, у них патроны всегда на эмочку. Это просто нонсенс. вот так ну что я могу сказать повторю слова великого пластика а я плачу и драчу, ведь с тобою быть хочу да це, наверное в стрелку я буду казать походу я тупо его шукаю а його немає. ну ничего бежим Так, когда я добежу, я вам скажу. же мы добегли до... Блокпоста самого первого. Тут должен быть Ермак. Блять, мы ж заходили, что он не мог сказать, что он там про дела? О, тут есть фигня. Так, Ермак с кем спыздыть Вообще непонятно с кем, про что. Все ему показывает, Диви, как у меня бицуха. Ну ладно, пошел нахуй. Моя очередь. Ну здравствуй, дорогой майор. у тебе. Здравия желаю. Скажи, ты слышал что-нибудь о военных на кордоне? О да, слышал о таких. Мало того, я им экипировку э, штуковал. Да, и консультировал по некоторым выражениям вопросам. Мне интересно знать, с какой целью они оказались на кордоне и зачем переносили такой груз. Насчет цели и груза ничего не знаю. Скажу только, что строил им маршрут на болото. Помню наизусть места э, привала. Это точно мне нужно. Координаты. Так, нам дали координаты. Спасибо, Выручили. До встречи. ТПР. Идем. В военный привал. Исследовать отмеченную точку. Сейчас глянем, что там за точка. Понятно, як добіжу, я скажу. Тож ми добігли до цієї точки, ми бачимо тут бандити, ззаді на блокпосту тоже бандити. Їх ми знімаємо. снимаем. Делается нам дуже легко. Так як у нас снайперка. В общем, что где еще двое. Один остался. Ну, его можно, как бы, из ножа завалить. И скажут, что наверху. А, нет, ремонт. Падла. Все, он готов. Так, туда гранаты можно взять. Наверху должен быть ящик с насколько я помню. И что я его не обнаружил. Его нема. Так, туда мы не кидем. Рассматриваем точку. О, там мы уже подивилось ее, мы. Точку продевилась. Теперь исследовать отмеченную точку. Другая точка. Другая точка у нас находится тут. Опа, флешка Магомета, мы. И стойни. Ладно. Идем исследовать другую точку. И там опять же таки бандиты. Давайте сохранимся. Так, переставлюсь я на простые патроны, потому что бронебойные буду барахты, но для бандитов они. О, на кого с так целыться. С упреждением бить, вообще заебись. Так, надо штурмовать. Жалко, что я продал эти подствольные гранаты, блин, протупил. О, ну не заметил, надо начинается стрел, Ну, мы не цей конечно, достаточно. Потому что я заебись и сюда уйду. Я вообще не бачу, где они стреляют. Даже кто стреляет. Так, Quick Hell 12. <звук> Ох, <ты> ж, <звук> а ч он стоит всегда? Не, ну вы бачили, я в него стреляю, он стоит. Это какие-то нереальные баг. Так, прости, снайперские патроны у нас закончились. Будем вот теперь калашайкивать. Ну ты Условка. Обред. Обред. Ни нахрен мне не надо. Так, давайте поднимемся, что у меня есть. У меня есть три гранаты. Сейчас закидаем их все гранатом. Ну, давай, кто там смелый. Опа. Конечно, граната. Да, пацаны, это граната. Не драть. А ну я внизу тогда говорю, что хуёво. Кто я вам табу? Кто-то подошел, мои подошли. Ёб ты, красавы. Я не пойму, откуда валят. Нет, ножика я их не завалю. Значит, будем прострелы делать. Чисто. Чисто, пацаны, заходим, заходим, бля. Сразу проверим кейсы. Понятно. Так, что тут еще у нас есть? не снимаю ничего хорошего. Заходите. Опа. Так, это, кажется, Абакан был. Сейчас мы глянем. АК-74М. АК-74. Ну, наверное, поменяю на М. Або нет, побью его пока 74 А потом пойду и улучшу. Так, тут тоже будет про. О, господин, хорошо. як, як выйти из этого страшного места? Надо всех, наверное, бандитов завалить. Но я их не бачу. А может и бачу. Есть. Ну, я типа уже исследовал место. Ну чего, чего всегда надо стрелять, куда сбежать? Что нельзя просто взять, следовать? Так, что у них? Мы снимаем ничего хорошего. Улучшитель отсоединяют конечно, не подойдет Да и те автоматы уже грязные. О, а тут артефактик. Спасибо, брат. Да я тебя ломать мясо нашел, да? Да. Используем. Что-то у нас. две 2000. Кто тут помощи просит? Здорово. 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 Давай, конечно, держи. Ну я Здорово. вообще не надавал. Здорово. Ну ладно. Итак, исследуем место. Так, я что-то не пойму, я начал исследовал его. Я его начисто следовал, мне сказали, что я его не исследовал. Да, гениально, гениально. Так, как мне исследовать? Надо провернуть... Может хрони зают ее то узнать, что оно такое? Оп, хрон. что в хроне. Оп, заебись. Сразу мы все это откроем, поднимемся, что тут есть. Тут были аптечки и бинты. Да, я к разведать отмеченную точку. Это проблематично. Проверить отмеченную точку. Да, ребята, без базара, я уже проверил, там никого не Проверен, не кожным, а никого все заебись. Может тут надо что-то взять. А можно найти эти здания, куда они пошли? Слушай, все вопросы Так, да. мы чуем еще все питание до волну. Тут ни в яких хронов не мая, Карта тоже не дивится на нее. Ну что, давайте до главного подойдем. Можем все-таки прояснить. Оружие опустило, вы. Короче, ничем и не хорошего не хочу сказать. Крошки с ним сейчас поторгуемся. Все, заебись, до свидания. Так, как к не проверит точку, можно найти, правда, всех бандитов надо побывать Сейчас побежу гляну, сейчас остался вообще тут -то. Оп, тайник. Ай, да блять. Ладно, ну, нахуй то это тайник, то что я им заебал. Так. Ладно, ребята, побежу я, как то все делать, а потом скажу вам, как это сделаю. Вот же, хлопцы, я выясню, как исследовать эту точку. Це просто теперь отсюда было потеряно э, на C. Просто тут надо было проверить все военного сталкера, военстала. стала. Дальше так взять все, Оп, чудесным то образом точка исследована. Исследовать отмеченную точку. Так, следующая точка. Что-то мне не подсказывает, что там тоже будут бандиты, надо сохраниться. Блин, я вот пацанам вообще блокпост тут был, силу деревни, можно сказать. А он и даже ну, в дурачем, что их аж 12 человек.

видите? Лучше мы не заметили. Ну все, настало время для гранат. Получай, блядь, я сейчас кидать. Так выкидай это в ответку. дым сработал. Забегаю сюда, забегаю за угол. Все, я красава. Что тут у нас валы у Я не красава, я Не мог даже его завалить. Дым дуже быстро рассеивается, как вы бачите. Включим фонарик, чтобы его заслепить. Начинаем, начинаем ними нравиться Вот так вот. Паблы, сучары.